Сегодня мы играем в Simulator X. Я видел тут много уже супер лаки-блоки. Я решил зайти. Вот. Кстати, у меня новый ак. Утка. Окей. Вот утка. Если кто-то есть. Или читер. Вот тут это быть. И надо просто вот так хоп на мои лаки-блоки и собирая монетки. Ну, лаки-блоки, вот. У меня уже 6 миллионов. У вас пополняется вот это. А коли поповниться, ви побачите, що хоп. Вони мішають. Ну, хай. Ну, должно заполниться полностью. Но я пока что не хочу. О. Ой. Видите? Блин, я не знаю. У меня нет. Я. Вот. Го. Он ничего не знает. Он не... Я написал. О, смотрите. Видите? Меня чё? Фу. А хотя я прокачивался. А где мой пэт? Короче, вам должно даться потом всякие яйца. Сейчас я заново накоплю. Кстати, коли ви будете гулять на сервере, только... Ну, стоп. Я в хардкор. Угу. Вот, смотрите, вот. Хоп. И все. Понял? Вот такой вот сюрприз вам даст, когда вы помните шкалу. Да вы издеваетесь? Best. Когда я нормально запишу видео. Слава Корби, если ты это видео видишь, это худшие собаки. Скажу. Сразу скажу. Ряу. Ну хорошо, что я себе собаку не завел. 9 миллионов мы можем прокачаться. А когда моя мама придет, я обязательно отключусь. 10 миллионов! Нормально. Можно прокачиваться. Че мне? Лаки-блоки. Рискнем. Окей. Оп. Да нет. Сейчас мы исправим одним кликом. Походу не одним кликом. Сейчас другим буду. О, пошла же. Что тут? Хоп. Все. Нормально. Все исправили. Я хочу открывать ваши яйца. Я не знаю.
хочу, потому что еще без микрофона, без телефона. Вы поняли. О, ща. Заполнится до 1000. О, все. Хоп. О, мама. Як його звати? О, цей легендарний манкі. Там! Я не умею английский. Вот. А что за ломает сундук? Окей, 100. Окей. Скажите, я тупой. Ну, скажите. Ну, я надеюсь, я развеюсь. Я хочу добить 100 подписчиков. Ну, реал. Ну, вы сами. Ну, если я не наберу 100 подписчиков, мене може YouTube просто заблокировать. Ну, хотя бы 27. Один подписчик. Что это за... Ой, нет. Я в чат не хочу заглядывать. Хотя мы... Супер лаки. Лаки. Опять? У мене их, между прочим, 48, поэтому уже неплохо. Ну, окей, кот. Блин, я бы хотел получить робаксы, но я не хочу. Пусть за ней. Это долго делать геймпас. 39. Она еще. Да. Ой. Хватит эпик выпадать. Хоп. О. Вот так вот тут. Пока. Дякую. Вам надоедает интернет? 10Т. Окей. Вау, ховерборд. Капец. Ладно, я в ховерборд. Окей, кстати, тут не заследать. Не, ну лучше, конечно, лаки-блоки. Музамех тоже дается. Только больше. Хоп. Смотрите. О! Неужели? Кстати, у меня легендарки. Это как-то скучно. Серьезно? Я не верю. Это художки надо забирать. Фу, инвент. 55 пэтов. Ну, окей. Мне все равно. Мне уже все равно. А что реал у меня? Фу.